І висів в штабі військово-морських сил України в командному пункті. Ми його змогли взяти і вивезти на великий землі Це могло б призвести до фатальних причин і могли б загинути люди, ще дати в полон, розуміти, там все не Вони заїхали Крим третій раз. То сталося те, що сталося, коли почалася повна окупація, анексія під час штурм. І вони вже стали свідками цих подій, і вони зробили те, що могли б, мали б зробити всі українці, які знаходилися там. Військові не змогли це, але так як вони громадські, змогли, змогли, змогли винести прапор, змогли винести цей гер і вивести його на континент. Коли вони взяли штаб, от йшли жінки, ззаді йшли журналісти, потім козаки, і ззаді підбирали це все. Висковой Российской Федерации. Вот, мы поднялись в, управле, комнату управления штабом штаб, ну, военно-морских сил Украины. Там присутствуют ответственные наши дежурные по Черноморскому флоту Украины, вот и журналисты, все эти люди, которые туда ворвались, они все внимание было направлено на наших военных, там, видя, что они сделали с нашим гербом Украины, который находился раньше. Вот. Я решил, что надо снять прапор Черноморского морских сил Украины и державный прапор. И аккуратно на внешнем написано, что я там такой, не такой. Вот Я снял, смотрю, реакции никакой не происходит. Все заняты. Сложил аккуратно, положил, заховал. А Во-вторых, это же слава, а ловил, и Наши военные, наши моряки. Они очень нам благодарны за то, что мы вывезли этот флаг, сохранили у себя и в дальнейшем передадим его обратно в часть. Если сбережен флаг и сбережен герб, военные части не расформировываются. Всего украинского народа и всей страны э, дать максимальную поддержку, как духовную, так и моральную, так и материальную. И, скажем, э, только таким образом мы можем поднять дух наших. Чего самое им бракует? Может, они просят какие-то конкретные вещи? Это продукты питания, это плащ палатки, это отопительные системы, это переносные приборы, которые дают электроэнергию и так далее и тому подобное.